Всем привет из Одессы. В Одессе очень-очень жарко. Я посмотрела на градусник, на солнце 50 плюс. В общем-то, жарища. И, конечно, по такой жаре не хочется даже из дому выходить. Дома прохладно, хорошо, но все равно приходится выходить. И сегодня я иду в супермаркет Сельпо. Могу сказать, что в супермаркете прохладно, продуктов очень много, ассортимент большой, но я не представляю, кто покупает эти продукты, потому что цены все-таки кусаются. Я прочла статистику по стране, что зарплата сейчас, в общем-то, до 10 тысяч. 10 тысяч, это, ну что можно сказать, это просто не зарплата, а пшик. Вот. Ну, конечно, видите, какие цены на продукты, продуктов очень-очень большой ассортимент, но, опять же, повторюсь, зарплата пшик. И я сюда пришла за капустой, мне понадобилась срочно капуста, а даже капусты здесь не было, хотя супермаркет огромный. Все вроде бы есть, но капусты здесь не было. И в Одессе опять продолжаются, опять и снова разные разборки. Я думаю, что специально устраиваются эти разборки, как бы нарываются военные на эти разборки. То есть они бегают по городу, и чтобы где-то устроить разборки, цепляются к гражданским. И вот такая разборка на краю Одессы произошла, такая не сильно там многолюдная улица, это не Аркадия, в фитнес-зале. Туда пришел военный, как всегда, с полуоборота стал хамить. И в фитнес-центре этом тренер ему тоже на хамство ответил хамством. Тут же приехали сельские хлопцы, которые околачиваются в Одессе, и почему-то они служить не идут, а, так как говорится, дурку валяют здесь в Одессе. Они приехали разобраться с этим тренером. Там примерно в 10 они приехали, ударили по носу этого тренера, у него пошла с носа кровь, и они были просто счастливы от этого. Вот они сфотографировались, как они нос ему разбили, и уже даже видео вышло, качку мы разбили нос, юшка и так далее и тому подобное. Я посмотрела на этого качка в кавычках, как уже вот эти патриоты тащили его в ТЦКшную машину, потому что они тут же вызвали ТЦКшную машину с ТЦКшниками, чтобы отправить его на фронт. Качок, конечно, оказался не качок. Рост у него примерно, ну, такой 1,60 м или даже 1,50 м, такого маленького росточка, очень щупленький, худенький, потому что я видела вот этих бугаев, которые его тащили. Там, конечно, 2-метровый рост и со спины, как шкафы трехстворчатые. А этот такой маленький и щупленький, ну, как засушенный кузнечик. Вот он мне напомнил, засушенного кузнечика. Вот они его впихнули в ТЦКшную машину. Но что интересно, украинские СМИ написали, что почему-то сами эти хлопцы боевые, огроменного роста, в машину ТЦКшную не сели. А почему? А потому что воевать они не хотят. Потому что, говоря на их языке, дурных нема. То есть дураков нет, пусть воюет кто-то другой, а мы тут будем бегать по Одессе, замечания делать, если там кто-то что-то бегом не ответит на державной мове. Ну, все в таком плане. Конечно, я не призываю бояться этих военных, но я хочу заметить, что у военного может быть оружие, и это надо иметь в виду, потому что ты ему что-то скажешь, а он в ответ или может стрельнуть в тебя, или вот, например, как две машины, машина военного и гражданского, повздорили, так скажем, был конфликт, и этот военный быстренько вытащил гранату и бросил в гражданскую машину. То есть вот так вот такой конфликт был на дороге, и это, конечно, надо иметь в виду.